하나님 말씀은 사도행전 1장입니다. Слово Божье, Деяния, 1 глава. 사도행전 1장 1절, 2절, 2절 말씀입니다. Да, прочитаем 1 и 2 стихи. 네, 1장 1절, 2절, 2절 말씀 같이 한 목소리로 여러분 성경 찾으셔서 한 목소리로 읽도록 하겠습니다. Да, Деяния 1, 2 прочитаем. 시작. Первую 데오빌로요, книгу 내가 написал я 먼저 к 쓴 тебе, 글에는 Феофил, а 우리 все, что 예수께서 Иисус сделал и 행하시며 чему учил от 가르치시기를 начала, 시작하신부터 до 그가 того 택하신 дня, в 사도들에게 котором он 성령으로 вознесся, 명하시고 дав Святым Духом 승천하신 날까지 повеление апостолам, 기록하였노라. которых он избрал. 아멘. 네, 오늘 제목은 갈보리산입니다. 갈보리산. Да, сегодняшняя тема – это гора Голгофа. 갈보리산에서 주어진 언약이 있죠. Значит, есть завет, который Бог нам дал на горе 그게 바로 Голгофа. 우리 신앙의 중심되는 그리스도입니다. Это завет Христа, который является основой нашей веры. 이 언약을 제대로 모른다면 우리는 구원받지도 못하고 신앙생활 제대로 할 수가 없어요. Если мы не знаем этот завет, тогда мы не можем получить спасение и мы не можем вести нормально жизнь веры. 다음. 네, 세상에는 많은 교회들이 있습니다. Значит, в мире есть много церквей. 그리고 성경을 가지고 다른 이야기를 하는 단체들도 많습니다. И много организаций, которые, имея Библию, говорят о чем-то другом. 그런 걸 보고 다른 복음이다라고 얘기를 해요. Вот все мы это называем другое Евангелие. 갈라디아서 1장 6절 10절에 보면 다른 복음을 전하면 천사들이라도 저주를 받을 것이다 했습니다. Значит, если вы посмотрите Галатам, 1 глава, 6 по 10 стих, то сказано, даже если ангелы, либо мы будем проповедовать другое Евангелие, тогда проклятие получим. 그리고 디모데후서 4장에 보니까 많은 사람들이 자기가 듣고 싶은 이야기를 쫓아다닌다 했습니다. Если посмотреть 2 Тимофея 4 главу, 3-4 стихи, то сказано, что люди будут слышать то, что им нравится слушать. 성경에 뭐라고 표현되었냐면 귀가 가려우니까 그 귀를 끌어줄 메시지를 찾아다닌다 했습니다. То есть Библия говорит четко, что люди будут слушать то послание, которое льстит ихним ушам. 그리고 마태복음 24장에 보니까 내가 그리스도다 이런 사람들이 나타날 것이다 했습니다. И в Матфея 24 главе 5 стихе сказано, что в последнее время будут люди, которые будут говорить «Я Христос». 한국에도 30명 넘는 그리스도, 자칭 그리스도가 있다고 하잖아요. И даже в Корее около 31 лидера религиозного, которые говорят, что «Я Христос». 최근에 제일 유명한 그 신천지 거기에 그 교주 이만희는 스스로 성령이라고 합니다. 성령. И вот в Корее тоже есть юридическая организация Шинчонджи, и лидер Иман, он говорит, что «Я Христос». 요한계시록에 적혀 있는 그 주인공이 바로 자기라고 얘기합니다. Это он говорит, вот есть книга Откровения Иоанна, вот она обо мне говорит. 근데 문제는 거기에 사람이 교회들보다 더 많이 모이는 거예요. Но в чем проблема, что там людей даже больше, чем в церкви собирается. 교회는 사람이 안 모이는데 거기는 막 사람이 너무 많이 모여가지고 앉을 자리가 없대요. Значит, в церкви люди не собираются, а там столько много людей, что даже нет места, где сесть. 이해 안 가지만 성경 말씀 그대로입니다. Значит, это чуть-чуть непонятно, но происходит все так, как Библия говорит. 요한일서 4장 1절에 보니까 많은 거짓 선지자들이 일어날 것이다 했습니다. И в 1 Иоанна 4 главе 1 стихе сказано, что в последнее время будет много лжепророков. 이건 누가 봐도 복음이 아니죠. И все вот это не является Евангелием. 그리고 성경에 예언된 것이기 때문에 당연한 일입니다. Но из-за того, что Библия об этом пророчествует, то, что это происходит сейчас, это естественно. 근데 그거보다 훨씬 큰 문제가 있어요. Но есть проблема, которая больше, чем эти Да. вещи. 그게 뭐냐면 교회에서 다른 복음을 가르치는 거예요. То, что в самой церкви учат другому Евангелию. 아니 다른 이상한 단체는 괜찮은데 당연히 그 다른 걸 가르쳐야 되는데 교회에서 왜 복음을 안 가르치냐? Значит, другие религиозные организации, ну это естественно, что они чему-то другому учат, но в церкви почему не учат правильному Евангелию? 예수님이 마태복음 16장에 제자들한테 물었습니다. Значит, Иисус в Матфея 16 главе спрашивает учеников своих. 사람들이 나를 누구로 알고 있냐? Люди, за кого меня посчитают? 그러니까
세례 요한 같다 했습니다. И вот они говорят, как, почитайте, как за Иоанна Крестителя, 엘리야 같다. 예레미야 같다. как за Илию, как за Иеремию, 선지자 아니냐? как за одного из пророков. 사람들이 보는 게 그거예요. То есть люди так видели Иисуса. 근데 교회에서 이런 눈을 가지고 성경을 본다니까요. И вот сейчас люди, которые находятся в церкви, они так смотрят на Библию и так проповедуют Евангелие. 세례 요한 율법주의 아닙니까? 율법주의. Вот Иоанн Креститель – это представитель законничества. 교회 안에도 세례 요한들이 많습니다. Вот в церкви много вот таких вот Иоанн Крестителей. 나의 기준으로 모든 사람들을 판단하는 것. Значит, такие люди, они судят всех по своим стандартам. 우리 다 그런 마음 가지고 있잖아요. Ну вот у нас тоже есть такое, да, немного. 예. 결정적으로 보면 복음이 아니에요. Но если посмотреть, то это не Евангелие. 그리고 엘리야 И затем Илья 신비주의 아닙니까? – это мистицизм. 한국 교회 많은 교회 중에 신비주의 하는 교회들이 많습니다. Вот среди корейских церквей много тех, которые вот, занимаются мистицизмом. 그리고 전 세계 그 나라들 가보면 이 신비주의가 어마어마해요. И вот если по всему миру поездить, то можно увидеть, что вот эти церкви, которые занимаются мистицизмом, их много. 병들고 배고프니까 기적을 원하는 거죠. Значит, люди больные, люди голодные, поэтому, конечно, они хотят чудес. 하나님 말씀에는 별로 관심이 없습니다. Значит, но в Божьем Слове интереса особого нет. 그냥 내 눈앞에 있는 문제가 빨리 해결됐으면 좋겠죠. То есть люди хотят, чтобы те проблемы, которые у них перед носом, быстренько решились. 영적인 세계에 있는 하나님을 육신 세계로 끌어들이는 거예요. То есть люди пытаются вот этого Бога, который в духовном мире, быстренько спустить на землю. 내 눈에 보이고 귀에 들리고 손에 만져져야 돼. То есть то, что я вижу, то, что я слышу, то, что могу потрогать руками, вот это только хочу. 그래서 믿어지는 게 은혜입니다, 여러분. Но то, что нам верится, это благодать драгоценная. 절대로 눈에 보이지도 않는데 이 사실이 내 마음에 충만하게 믿어지잖아요. Значит, я вот не вижу Бога, но мне верится в сердце. Вот это благодать. 그러면 눈으로 안 봐도 됩니다. Тогда можно глазами и не видеть. 사람들이 복음을 제대로 모르니까 엘리야처럼 신앙생활하는. Значит, люди, они не знают Евангелия, поэтому они ведут жизнь веры, как вот Илия, 예레미야 Иеремия. 착한 일 하는 거예요. 착한 일. Это тот, который делал добрые дела, 좋은 일 하는 거. такие хорошие дела. 교회는 그걸 위해서 세워지지 않았습니다. Но ради этого Бог не поставил церковь. 당연히 그런 일을 해야 되지만 그게 교회의 목적이 아니다. Да, конечно, надо делать добрые дела, но это не является целью церкви. 그래서 우리 교회에서는 다민족들한테 크게 도움을 주지 않아요. Поэтому вот наша церковь, мы особо не помогаем иностранцам. 근데 저의 기도 제목은 그거예요. Ну, по крайней мере, это моя тема молитвы, чтобы так было. 빨리 우리 외국 분들이 은혜 받고 일어나서 То есть надо, чтобы сами иностранцы получили благодать и поднялись. 한국 사람 도와주고 И помогали корейцам. 교회도 돕고 И помогали церкви. 예. 그렇게 일어나야 됩니다. То есть вот так вот иностранцы должны подняться. 빨리 이 자리에 외국 사람이 서서 설교해야 돼요. Поэтому вот вместо меня кто-то другой должен здесь стоять и проповедовать. 저는 그냥 심부름하는 사람입니다. Я просто сейчас как бы служу, выполняю службу. 그래서 빨리 일어나세요, 여러분. Поэтому вот вы, иностранцы, быстро поднимитесь сейчас. 그게 하나님 뜻이다. Вот это Божья воля. 그리고 선지자 중에 하나. И один из пророков дальше. 오늘 그 담임 목사님께서도 메시지 주셨죠. И вот главный пастор, он тоже сегодня передал слово. 이스라엘 사람들이 여호와 하나님을 애굽에 있던 신들 중에 하나로 생각했다 그랬어요. Значит, израильский народ, когда были в Египте, они думали, что Бог Иегова – это один из богов Египта. 그러니까 내 신앙생활이 종교가 되는 거죠, 종교. Вот тогда моя жизнь веры становится просто религией. 하나님은 그런 하나님이 아니십니다. Но наш Бог, он не такой Бог. 유일하신 하나님. Он единственный Бог. 오직 그리스도. Только Христос. 그 외에는 길이 없다 그랬잖아요. Вот кроме Него другого пути нет. 이걸 모르는 거예요, 사람들이. Но люди это не могли понять. 그러니까 자꾸 다른 종교하고 행사하고 뭐 이렇게 하는 거죠. Поэтому люди следуют за вот мероприятиями в других религиях. 그게 무슨 교회입니까? Ну, что это за церковь такая? 그냥 우상 숭배지. Значит, это считай, что идолопоклонство. 복음이 없는데 건물이 우상 아닙니까? Значит, если
нет Евангелия, а издание, тогда это идол. 그건 이름은 교회인데 우상이에요, 우상. Значит, имя зданию церковь, но в итоге это идол. 대표적인 예가 유럽 교회들. И вот примером является Европейская церковь, 그래서 церковь Европы. 가장 큰 문제는 복음을 말해야 될 교회가 복음을 안 말하는 게 문제예요. Поэтому самая большая проблема, что церковь должна проповедовать Евангелие, она этого не делает. 그럼 우리는 뭐 해야 되겠습니까? Тогда что нам надо с вами делать? 복음만 말해야죠. Только Евангелие надо говорить. 하나님이 이 시대에 우리에게 그 사명을 주신 거예요. Потому что Бог в эту эпоху дает нам такое призвание. 오직 그리스도, Только Христос, 오직 예수. только Иисус. 그 능력으로 세계복음화. И сила Его 이게 можно совершить всемирную евангелизацию. 우리한테 주어진 겁니다. То есть это Бог нам уже дал. 이거를 위해서 하나님이 이 시대에 여러분을 부르신 거예요. И ради этого Бог вас призвал в эту эпоху. 하필이면 순수한 복음이 회복된 이 시기에 하나님 우리에게 여기서 신앙생활을 하신 거예요. Значит, Бог Он сделал так, что мы здесь начали жить с верой для того, чтобы это Евангелие потом передавать. 얼마나 은혜입니까, 그죠? Вот достаточно просто понимать это. 두 번째, Во-вторых, 그래서 참 복음을 하나님 주셨다. и тогда Бог дал нам настоящее Евангелие. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 참 제사장. Истинный пророк. 그냥 제사장이 아니고 참 제사장. Истинный священник. Не просто священник, истинный священник. 참 왕, 참 선지자입니다. Истинный царь, истинный пророк. 제가 외국인들 만나 보니까 외국인들이 자기가 망하는데 왜 망하는지를 몰라요. 자기가 가정 가문에서 망하고 있는데 왜 망하고 있는지를 잘 알지를 못하더라고요. Значит, у тебя тоже встречаются с иностранцами, я у тебя вижу, как они пытаются остановить проблемы по своему роду, но они не понимают, зачем надо это делать. 거기다가 여러분 무슨 얘기를 해줘야 됩니까? Вот что тогда говорить таким иностранцам? 근본 문제다. Надо рассказать об основной проблеме. 여러분 복음을 깨달으려면 근본 문제를 깨닫게 도와줘야 돼요. Значит, если вы осознали Евангелие, теперь надо помочь другим осознать основную проблему. 그래서 내가 가진 문제가 근본 문제고 영적 문제다. 이 눈이 떠져야 됩니다. Необходимо открыть глаза людям, что та проблема, которая у меня, это проблема духовная, проблема основная. 우리가 불신자의 6가지 상태, 12가지 인생 문제를 얘기하는 이유가 뭐죠? Значит, вот какая причина, что мы объясняем 6 состояний, потом 12 жизненных проблем? 그래서 그리스도가 필요하다는 거예요. Поэтому нужен Христос, вот для этого. 이걸 깨닫는 게 중요합니다. Поэтому очень важно вот это осознать. 아, 내 문제가 근본 문제구나. А оказывается, моя проблема – это проблема основная. 그리스도가 필요한 문제구나. А проблема, что мне сейчас нужен Христос. 이게 깨달아져야 돼. Вот это надо осознать. 그래서 지난주에도 우리가 훈련 받았잖아요. А вот на прошлой неделе мы получали обучение. 훈련 해보면 이걸 알아듣는 사람이 있어요. Но вот те, кто получили обучение, были те, которые поняли, о чем я говорю. 포럼 시켜보면요. 못 알아듣는 사람들은 딴소리 합니다. А вот когда мы проводили форум, были те, которые не поняли этого и что-то другое говорили. 그래, 우리가 예수님을 닮아야지. Тальбайджи. 예수님을 닮아야죠, 우리가. То есть вот нам надо, да, конечно же, надо верить в Иисуса, так говорят. 그런 좋은 포럼 한다니까요. Ну что, это хороший форум? 근데 진짜 복음을 깨달으려면 그래, 내가 흑암에 갇혀서 살았구나. Но те, которые осознали Евангелие, они так сказали: я, оказывается, жил во тьме. 이게 보기에는 별로 안 좋은 포럼이잖아요. То есть вот кажется, что вроде бы, ничего такого хорошего в этом форуме нет. 근데 절망이 깨달아져야 복음이 깨달아지는 거예요. Но когда проводят такой форум, то есть видят, что тьма, это значит, они поняли Евангелие. 내 문제 여기서 왔구나. Вот из-за этого пришли мои проблемы. 이걸 깨닫게 만들어야 됩니다. То есть вот это осознать, вот необходимо помочь, чтобы это осознали. 여러분의 문제를 볼 때도 이 눈으로 봐야 돼요. И даже когда вы смотрите на свои проблемы, вот этими глазами смотрите. 그 눈으로 안 보면 갈등 옵니다. А если такими глазами не смотреть, тогда конфликты приходят. 아니면 싸워야 돼요, 사람하고. И надо тогда воевать с другими людьми, конфликтовать. 근데 그 뒤에 있는 게 보이면 싸울 필요 없습니다. Но если вижу то, что стоит за проблемой, тогда нет причины мне ссориться. 왜냐면 답은 하나니까 Потому что ответ только один. 그리스도를 딱 찾게 되는 거예요. Необходимо найти Христа. 그래서 모든 문제 해결자 그 말이 이 말입니다. Значит, Христос является разрешителем всех проблем. 여러분 이게 기초입니까? Послушайте, неужели это просто основа и все? 우리 인생의 모든 거잖아요. Вот это все в нашей жизни. 매일 필요한 거 아닙니까?
Вот это нам неужели каждый день не нужно? 모든 문제 앞에서 붙잡아야 될 언약 아닙니까? Это завет, за который надо держаться перед всеми проблемами, перед любыми проблемами. 그래서 오늘 목사님 강단에서도 주셨죠, 메시지. И пастор сегодня через воскресное слово тоже дал такое слово. 오직 그리스도다. Только Христос. 거기에 답이 있어요. Значит, внутри этого есть ответ. 여러분이 결단할 필요도 없다 했습니다. Значит, вам не надо даже там решения принимать. 나는 왜 이렇게 안 바뀌지? Вот почему я не меняюсь? 그럴 필요도 없다 그랬어요. Даже не надо думать об этом. 다른 사람 바꾸려고도 하지 마세요. И не меняйте других людей. 그냥 계속 이 복음 속으로 들어가는 거예요. Просто входите постоянно в это Евангелие. 그래서 저는 그런 기도합니다. Ну вот, я так молюсь. 뭐 사람들이 다 어렵다 하잖아요. Ну да, конечно, бывает, что жизнь тоже тяжелая. 상황도 어렵고 개인적으로도 어렵고 맞잖아요. Ну, конечно, лично бывает тяжело, и всякие из-за обстоятельств тяжело тоже бывает. 그래서 하나님 제가 증인으로 서게 해달라. Но я так молюсь, Бог, поставь меня свидетелем. 복음 붙잡았는데 된다. 이거에 증인으로 서게 해달라. Бог, сделал меня свидетелем, что когда держишься за Евангелие, все остальное получается. 그리고 또 두 번째 기도 있습니다. И у меня есть вторая тема молитвы. 제가 뭘 하든지 기도 속에서 하게 해주세요. Бог, что бы я ни делал, помоги мне делать это в молитве. 여러분 기도 속에서 뭐든지 안 하면 일주일 동안 살면서 갈등될 일 너무 많습니다. Послушайте, если вот не делать что-то в молитве, тогда живешь в течение недели, куча конфликтов у тебя. 24시 기도 속에 있게 해달라. То есть необходимо быть внутри молитвы 24 часа. 순례자의 길을 가게 해달라. Необходимо идти путем пилигрима. 그리고 세 번째 기도. И третья моя тема молитвы. 코로나라고 전도가 어렵다잖아요 지금. Сейчас люди говорят, вот из-за вируса короны проповедовать тяжело, 사람을 못 만나니까 потому что люди, они вместе не встречаются. 모이는 게 안 되니까 То есть вот собрание не получается. 너무 어렵다. 전도하기 어렵다. 이거. Сильно тяжело, проповедование тяжело. 근데 저는 그렇게 기도 제목 가지고 있습니다. Но у меня есть тема молитвы. 하나님 코로나라도 전도는 되어진다는 거에 증인이 되게 해달라. Бог сделал меня свидетелем, что из-за короны получается проповедование. 전도를 하나님이 여시는 거면 코로나하고 아무 상관없잖아요. Значит, если сам Бог будет помогать в проповедовании, тогда корона, не корона, это не важно. 그럼 안 되는 이유는 이때까지 내가 했다는 증거거든요. И вот тогда вот я стану свидетелем этого. 되는 것처럼 억지로 만들었다는 증거거든요. То есть, неужели мы что-то делаем усердно, поэтому у нас получается? 그래서 코로나라도 상관없으니까 하나님 역사하시는 걸 보게 해달라. То есть, Бог сделал мне свидетелем, что если ты действуешь, тогда даже если корона, тогда это не имеет никакого значения. 그 우리가 증인으로 서야 말할 수 있잖아요. И если мы становимся свидетелями, тогда мы можем свидетельствовать другим людям. 여러분 다 증인 되시기 바랍니다. Вот я желаю, что вы стали свидетелями. 마지막 결론. Последнее заключение. 그래서 여러분 이 일을 위해서 늘 보좌로 여러분 방향을 딱 잡아 놓으세요. И вот ради того, чтобы вот это все делать, вам необходимо всегда смотреть на престол. 눈 뜨자마자 딱 여러분 방향을 보좌로 딱 잡으라니까요. Вот как только вы открываете глаза, пусть ваше направление будет к престолу. 그게 어디 방향입니까? 남쪽입니까? 북쪽입니까? И к престолу тоже значит там на запад или на север. 여러분의 영혼이 보좌를 쳐다보면 돼요. То есть необходимо, чтобы ваша душа смотрела на престол Божий. 그리고 하루 종일 살면서 순례자의 기도를 회복해라. И вот как вы проживаете один день, молитесь молитвой пилигрима. 그거는 24시 기도입니다. Это молитва 24 часа. 그게 어떤 기도죠? И что это за молитва? 어떤 문제가 와도 상관없는 거. Что вот если будет получаться эта молитва, какая бы проблема ни пришла, ко мне это не будет никакого отношения иметь. 너무 어려운 상황이지만 어려움이 느껴지지 않는. Значит, кажется, что мне у меня тяжелые обстоятельства, но я не чувствую, что они тяжелые. 그게 순례자들이잖아요. Вот это есть пилигрим. 순례자의 기도를 회복해라. Вот давайте восстановим молитву пилигрима. 여러분 복음 안에 있으면 됩니다. Дальше повторим. 복음 안에 있으면 된다고요. Да. Если только есть Евангелие, тогда этого достаточно. 그래서 언약을 딱 붙잡으세요, 여러분. Поэтому вы ухватите за завет. 이미 말씀에서 답이 다 나와 있습니다. Потому что в Слове уже есть все ответы. 그렇죠? 이번 한 주간 증인으로 서게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Благословляю именем Господа, чтобы в течение этой недели вы стали свидетелями. 기도합시다. Помолимся. 하나님의 은혜를 감사를 드립니다. Бог, спасибо Тебе за благодать Твою. 우리는 너무나도 부족하지만 완벽한 복음을 붙잡고 갑니다.
Хоть мы и слабые, но помоги нам держать за Евангелие, идти по пути. 우리의 영혼이 보좌를 향하게 하시고 И благослови, чтобы наша душа смотрела на престол. 우리의 걸음이 순례자의 길이 되게 하옵소서. И благослови, чтобы каждый наш шаг был на пути пилигрима. 하나님께 예물을 드립니다. Бог, мы приносим Тебе наше пожертвование. 아직도 237 5천 종족에 복음을 듣지 못한 사람들이 많이 있습니다. До сих пор есть много людей, которые не слышали Евангелия в 237 странах, в 5000 племенах. 이 일에 우리를 사용하여 주시고 Пожалуйста, используй наши финансы ради этого. 감당할 수 있는 빛의 경제를 허락하여 주시옵소서. И благослови нас финансами света, чтобы мы смогли осуществить эту работу. 예수 그리스도의 크신 은혜와 Благодать Господа Иисуса Христа, 하나님의 사랑하심과 любовь Бога Отца, 성령의 역사하심이 действие Духа Святого 오늘 그리스도의 언약 붙잡고 24 기도로 들어가기 원하는 이 자리에 앉은 모든 하나님의 사람들 머리 위에 над всем народом Божьим, которые, держа за Христа, войдут в молитву 24 часа. 지금부터 영원토록 항상 함께 있을지어다. Да пребудет сейчас и во веки. 아멘.